Четверга. в ефірі Бесарабія ТВ новини в студії Олена Малийван. Вітаю вас сьогодні. У випуску мова піде про таке. У Білгородністровському центрі дитячої творчості пройшов конкурс Новорічна круговерть. 6 січня православний світ готується до зустрічі Різдва Христового. Днями в одному сіл Сарацького району пролунали постріли, не обійшлося без жертв. На Різдво в Одеській області очікують снігопади та сильний мороз. А в Білогородністровському відбулось засідання комісії СТЕП та НС. Про ці події та не тільки дивіться далі більш розлогіше. На території середньовічної фортеці протягом усієї осені проводились археологічні розкопки. Науковці досліджували залишки і шари ґрунту за межами фортеці. Що вдалося знайти? Дивіться далі у сюжеті. Незважаючи на святкові дні, біля підніжжя середньовічної фортеці продовжуються берегоукріплювальні роботи. На об'єкті працювали і науковці. Вони вивчали археологічні залишки і шари грунту за межами фортеці. Розкопки проводили на території Берми простору між фасабреєю і фортечними стінами. Ранее считалось, что данная территория фактически полностью уничтожена и являлась вспомогательной в плане фортификационном. Во время ее строительства были фактически полностью уничтожены все археологические остатки. Но, как выяснилось, оказалось это не так. Почему? Потому что в процессе работы мы обнаружили большое количество остатков строительных, причем относятся они именно к средневековому времени. То есть частично мы можем наблюдать здесь картину, что до строительства самой цитадели, а мы сейчас находимся как раз у северной ее стены, угу. здесь находилось достаточно большое большое количество строительных строительных, каких-то большое количество помещений. Як каже Павло Остапенко, під час розкопок археологи зрозуміли, що ці приміщення квартали пізніше зруйнували або використовували як фундаментну конструкцію цитаделі та фортечних стін. На цьому етапі робіт вже відкрили середньовічні будівельні залишки. как мы предполагаем, ниже этих средневековых строительных осадков находятся античные слои. И мы надеемся, что в следующем году, то есть в этом уже наступившем 2017 году, мы будем исследовать именно их. Достаточно большая площадь была открыта. Как вы видите, глубина залегания очень большая и тем не менее еще под нами ниже где-то порядка 3-3,5 метров культурных наплостований. Мы надеемся, что какую-то часть из этого, из этого объема мы успеем открыть в этом году. Питчас археологических рубит уковцы выявили следы вторжения, очевидно, до сучасного часу. Скорее всего, что это 90-е, начало 2000-х годов, когда здесь велись фактически грабительские раскопки, которые привели к тому, что огромное количество слоя утратило свою информационную, свое информационное поле, и мы потеряли этот материал, к сожалению, навсегда. То есть вот в этой части раскопа на по ту глубину, которую вы видите, это порядка где-то двух метров, был, шел фактически полностью, вот на всю эту глубину шел современный мусор бытовой. То есть в Нижгород, где-то вот на рубеже 90-х, начала 2000-х годов, здесь, к сожалению, причем это, скорее всего, кто-то из местных жителей, к сожалению, проводились грабительские незаконные раскопки, и мы утратили этот материал уже навсегда. Павло Остапенко зазначив, что в 2017 году на этом месте будут продолживать работы. Провести здесь, корец, всю необходимую научную фиксацию тех объектов, которые здесь располагаются, находятся ниже и на том уровне, на котором, может быть, даже будет произведено расширение раскопа самого в этом уровне, и потом мы уйдем ниже для того, чтобы, как говорится, уже непосредственно посмотреть, как, что, что, же, что же конкретно залегает на более низком уровне. Как мы надеемся, все-таки какие-то части античного города нами будут открыты. Олена Малайван, Андрей Романовський, Бесарабія ТВ. 4 січня біля військової частини на Одещині знайшли схованку з боєприпасами. Як повідомляють кореспонденти ОНІАН із посиланням на прес-службу управління СБУ в Одеській області, її виявили співробітники відомства під час відпрацювання оперативної інформації. Схованка була обладнана поблизу місця розташування однієї з військових частин, яка нещодавно пройшла ротацію в зоні проведення АТО. Оперативники вилучили більше ніж півтори тисячі патронів калібру 7,62 мм, міліметри, близько одного кілограму артилерійського пороху та три димові шашки. Йдеться у повідомлення. Домлені. Боєприпаси направили на експертизу з метою встановлення військових підрозділів, з яких їх викрали. 5 січня в Білгородністровському напередодні Різдва Христового члени громадської асоціації дітей-інвалідів пролісок зібралися разом на різдвяні посіденьки. Не дивлячись на те, що подібні свята для дітей з особливими потребами проводять щорічно, на цей раз воно стало ще більш урочистим. Чему знает Наталья Чеботар? Практически каждый месяц члены общественной ассоциации детей-инвалидов-пролисок собираются вместе, чтобы провести время с теми, кто может понять их проблемы. Они общаются и просто весело проводят время. Тут всегда царит взаимопонимание и поддержка. 5 января в преддверии светлого праздника они вновь в сборе, чтобы устроить рождественские посиделки. Наши родители приготовили некоторые блюда, там, которые должны быть на Рождество. Вот у нас уже кутя стоит на столе. Будем проводить мастер-класс небольшой, будем лепить рождественскую звезду. Это секрет, ну, я вам уже сказала. Вот Ребята каждый слепит эту звездочку и понесут домой, запекут и она останется на память у них. Вот. Мы попоем колядки, щедривочки, детки готовились. Рождественские посиделки в этом году впервые за 19 лет существования ассоциации проходили в новом уютном и просторном помещении на территории храма Иоанна Нового Сачавского. Поэтому встретить наступающий праздник смогли по-особому. С приветственным словом к собравшимся и с обращением ко всем горожанам выступил благочинный Белгороднестровского округа Рустик Выходцев. Я хочу себя лично и от всего нашего прихода и от всех священнослужителей нашего города и района поздравить вас и поздравить всех горожан нашего города с новолетием, гражданское новолетие, новолетие это называется Новый год и поздравить вас с наступающим праздником Рождества Христова. Хочу пожелать самое главное всем нам крепчайшего здоровья, чтобы Господь укреплял всех нас, пожелать мирного неба, чтобы над всеми нами было голубое мирное небо, чтобы Господь сподоблял нас мира, любви, взаимопонимания. В завершении приветственной речи Рустик Выходцев преподнес членам ассоциации памятные подарки и сладкие угощения. Кроме этого, подготовил еще один сюрприз. Буквально несколько дней назад мне сказали, что может быть к марту-апрелю месяцу освободиться отдельное помещение, и мы это помещение для вас специально снимем, и вы в этом помещении будете заниматься. До этого времени, сколько необходимо вам, вы можете находиться здесь, в этом помещении, проводить свои мероприятия. Мы хотим просто найти вам помещение, чтобы оно было в центре отдельно, чтобы вы могли на автобусах приезжать, вам недалеко было от автостанции идти, чтобы это было... Было удобно и чтобы это помещение ну как бы мы попытаемся его арендовать хотя бы минимум на год чтобы спокойно себе в течение года. А, да, а дальше, да, дальше мы будем продолжать эту аренду, но чтобы это помещение было ваше отдельное, вы когда вам надо собрались. В свою очередь, ребята преподнесли храму символический подарок – собственноручно сделанную звезду. Рождество Христова – один из самых главных и любимых украинцами праздников со своими традициями и правилами. Члены ассоциации пролесок основательно подготовились к его встрече. Ребят познакомились с историей праздника. Вместе с ними подготовили рождественскую звезду из теста. Развлекали участием в интересных конкурсах. А накрытый стол, приветственные и знакомые лица создавали атмосферу уюта. Наталья Чеботарь, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ. Стражи кордону белгородистровского загону затримали порушників та виявили підроблені документи. 4 січня працівники відділу Лиманське за допомогою тепловізора спостерігали, як двоє невідомих йшли через кордон в обхід пункту пропуску градиниці. В подальшому порушників затримали. Ними виявилися громадяни Республіки Молдова 16 та 19 років, які розповіли правоохоронцям, що нібито заблукали. До речі, цих же мандрівників вже затримували прикордонники відділу Кучурган влітку минулого року. Теж за незаконний перетин державного рубежу цього ж дня в пункті пропуску кучурган авто прикордонники виявили двох громадян Республіки Молдова, які намагалися потрапити на територію нашої держави, використовуючи частково підроблені паспорти. У встановленому порядку їх притягнули до відповідальності та відмовили у пропуску на територію України. А паспортні документи вилучили. 3 січня близько 2 години ночі в одному сіл Сарацького району пролунали постріли. На жаль, не обійшлося без жертв. Зловмисника вже затримали. Правоохоронці та свідки розповіли подробиці події. Про неї наш наступний сюжет. Обычный, казалось бы, вечерний отдых в баре вместе с женой одному из жителей села Кривая Балка Саратского района стоил жизни. После случившейся по какой-то причине словесной перепалки, выйдя из развлекательного заведения, один из участников конфликта выстрелил в своего оппонента из охотничьего ружья. После чего забрал свою спутницу, сел в машину и скрылся с места преступления. Истекающего кровью потерпевшего повезли в центральную рай-больницу. В пути 24-летний парень скончал. Что можно было такого сказать, я тоже не понимаю. Но это все произошло в течение 20 минут. Что между ними произошло? Тут не было ни драки, ничего. Ну, как бы они что-то и пытались, может быть, но ребята им не дали. Они все сразу вышли на улицу, он зашел, сказал жене мы едем домой, сели в машину, развернулись и уехали. И все. Да? И все. Что там произошло, я вообще понятия не имею. Они все женаты, они приехали с женами сюда. Семейные все были. Мать погибшего узнала о происшествии уже после того, как парня увезли в больницу. Мы, уже, мы на телефон был включен и пришла сказала, что его был, уже ее тут не было. Потом я начала собирать пару людей, и мы выключались, и все. А кто был, что вы не видели? Я ничего не видела. Девчата сейчас оторвут Но девочки тебе не говорят, из-за чего как бы это случилось. Они что-то в баре начали говорить, там что-то шарпаться, что, там. Скандал. И они как рассказывали, что он как приехал, Петя, как был за рулем. і короче, він как это, и тот подошел вроде, одна вообще тут сиділа, и почув почувствовали хлопок. Уже после смерти потерпевшего медсестра Центральной больницы сообщила о происшествии в дежурную часть местного отделения полиции. По горячим следам злоумышленника задержали. Им оказался 41-летний житель села Успеновка Саратского района. Как объяснил мужчина, он выстрелил своего соперника на почве неприязни. За данным фактом было открыто криминальное проваджение за статьей 115 частины 2 Криминального кодекса Украины. На теперішній час чоловік затриманий у порядку статті 208 Волон-процесуального кодексу України. Проводяться першочерговий слідчі дії. Наталія Чебатар, Віталій Саладухін, Бісарабія ТВ. 4 січня в Одесі затримали іноземця, який у новорічну ніч вбив двох людей в Овідіопольському районі. Як розповіли у регіональному управлінні Нацполіції, у першій хвилини 2017 року правоохоронцям повідомили про те, що в одній із садиб села Прилиманське виявили два тіла зрубленими ранами голови та тулуба. Чоловік і жінка постраждали від рук невідомого. Всю ніч у селищі тривали першочергові слідчо-оперативні заходи. За лічені години поліцейські встановили особи загиблих та їх вбивці. Ним виявився раніше неодноразово засуджений 42-річний громадянин сусідньої держави. Правоохоронцям залишилося лише встановити місце знаходження досвідченого рецидивіста. Серед населення було поширено фото та відеозаписи зображенням підозрюваного. Згодом зловмисника вдалося знайти та затримати. В ході допиту він повідомив, що злочин вчинив на ґрунті ревнищів під час спільного вживання алкоголю. Досудове розслідування триває. На різдво в Одеській області очікують снігопади та сильний мороз. Нагадуємо, гідрометцентр Чорного та Азовського морів попереджає, що 6-8 січня 2017 року очікуються складні погодні умови. Сніг місцями сильний. Хуртовина, снігові замети та зниження температури до мінус 12 градусів за Цельсієм. Пориви вітру можуть сягати від 15 до 22 метрів на секунду. У ці дні слід бути особливо уважним. По можливості намагайтеся не користуватися особистим транспортом. Варто обмежити переміщення за межами населення. Пунктів. Через наближаючу хуртовину автомобілі можуть застрягти на дорогах області на невизначений час. 5 січня в Білгородністровській міськраді відбулось засідання комісії СТЕП та НС. Одне з питань порядку денного стосувалось пунктів обігріву під час погіршення погодних умов. У місцевій пожежній рятувальній частині розповіли про готовність до холодів. Під час зниження температури Буде встановлений метовий пункт обігріву. На розі вулиці Першотравнева та Незалежності. Пункт буде встановлений при зниженні температури до мінус 10. Та не буде працювати, ним будуть займатися працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій, де буде встановлена обігрів... обігрівочна буржуйка, також стільці та топчани, якщо у разі необхідності буде. В будь-який період дня і ночі можна буде випити чай, даби людина, яка на потрапила, могла зігрітися. Також згідно рішення ТТНС Белансовської міської ради підготовлено стаціонарний пункт обігріву, який розташований в центральній міській лікарні. Також при необхідності, при необхідності стаціонарні пункти обігріву були встановлені в, в загальноосвітніх школах. Місто Білосовський та сільських радах Білосовського району. Прикордонники завадили злодіям викрасти вугілля з вантажного потягу, що слідував з Молдови до України. 4 січня наряд відділу Рені поблизу села Лиманське лише в 2,5 кілометрах від лінії державного рубежу виявив біля залізничної колії чотири мішки з вугіллям по 250 кілограмів у кожному. Злодіїв на місці не було. По даному факту, охоронці кордону повідомили до поліції. По прибуттю потягу на станцію Рені провели огляд його вагонів. Правоохоронці знайшли ознаки порушення цілісності вантажу та крадіжки вугілля у восьми вагонах. В Ході подальшого огляду залізничної колії представники воєнізованої охорони побачили ще п'ять мішків, набитих вугіллям. Наразі тривають заходи по встановленню причетних до злочину осіб, розпочато кримінальне провадження. 6 січня весь православний світ готується до зустрічі світлого свята Різдва Христового. У цей день на столі повинні стояти 12 пісних страв, що символізують 12 апостолів або місяці року. Про українські народні традиції та обряди вам розкаже Тетяна Карпенко. 6 января весь православный мир отмечает Свят Вечер. В этот день по традиции не завтракают и не обедают. Это последние часы рождественского поста. Желательно, чтобы в доме на почетном месте стоял дедух – праздничный сноп из пшеницы, ржи или овса. Хлебное дерево символизирует собой дух предков, которые в этот день по поверью приходят в гости к семье. Раньше, чтобы скот и овцы водились, а в доме был достаток, люди клали сено под праздничный стол. Затем его засевали зерном. Сверху клали белую скатерть, а на каждый его уголок немного чеснока. Считалось, что он оберегает от злых духов и болезней. Ужин начинается в тот момент, когда на небе зажигается первая звезда. Она символизирует Вифлеемскую, отметившую момент рождения Сына Божьего на земле. Сразу после ее появления хозяин дома зажигает и ставит на подоконник свечу, чтобы ангелы могли заглянуть на приветливый огонек. Затем читают молитву «Отче наш» и просят Бога за всех присутствующих. Первое блюдо, которое должен попробовать каждый – и член семьи, и гости – кутя. Всего на столе должно быть 12 постных блюд. Они символизируют 12 апостолов или же 12 месяцев года. Но прежде чем браться за их приготовление, следует очистить сердце и душу, исповедаться, помириться с врагами и простить их. По окончании вечери часть оставшейся кути дети разносили по домам бедняков, чтобы и им дать возможность отпраздновать свят вечер. А после этого начинали каледовать. Девушки и парни собирались группами и, переходя от одного во двора к другому пели песни в честь рождения Христа. Существуют, конечно же, и особые приметы у этого праздника. В свят вечер следили за погодой, большое внимание уделяли звездному небу. Канон Рождества открывал пору и разнообразных святочных гаданий. Считалось, что именно с 6 января и до крещения границы между мирами становились более тонкими, что и способствовало получению правдивого прогноза на будущее. Татьяна Карпенко, Виталий Солодухин, Бессарабия, ТВ. У Білгородністровському центрі дитячої творчості юні жителі міста в черговий раз демонстрували свої таланти. Тут пройшов щорічний конкурс Новорічна круговерть, за підсумками якого визначили кращих з кращих. Тетяна Карпенко з подробицями. В Белгороднестровском городском центре детского творчества продолжаются новогодние праздники. Совсем недавно здесь прошел конкурс «Сказки гуляют по миру». 5 января в зале вновь было людно. Тут царила новогодняя круговерть. Родители, братики и сестрички пришли поддержать главных ее участников. Начали традиционно с поздравлений. Это было первое из трех испытаний для участников конкурса «Новогодняя круговерть». В нем приняли участие воспитанники всех школ города. Песнями, стихами и танцами, поздравив всех присутствующих с началом 2017 года, ребята начали готовиться ко второму его этапу. Назывался он «Игра с залом». Анна на сцене чувствует себя уверенно, несмотря на то, что девочке всего 11 лет. Я готовилась к этому конкурсу со всей ответственностью. Я не боюсь выступать. И я выбрала эту игру «Волшебная шляпа», потому что ну, она мне по душе. Она не, никого не напрягает, не нужно вставать, не нужно махать руками. Что ты пожелаешь остальным участникам? Удачи, успеха и веселого настроения. Она умеет читать мысли. Давайте немного поиграем. Да. А что думает о себе эта девушка? такая Затем школьники демонстрировали и свои таланты. Со сцены звучали песни, музыка, были и зажигательные танцы. Снегурочки и Дед Мороз создавали праздничную новогоднюю атмосферу. своего часа ожидали и подарки. Грамоты уже подготовлены. Сейчас мы только посмотрим, какие будут баллы, потому что все оценивается в пятибальной системе. Кто наберет наибольшую количество баллов, то и будет местный гуронька. Ну и обязательно, как правило, мы стараемся таким чином, чтобы э, подводить подсумки, чтобы не було ображених, щоб всі дітки отримали хоча б якесь призове місце. Ви були на минулому конкурсі нашому, бачили, що у нас усі-усі були нагороджені, тому що вони були практично рівні. Ви розумієте, це найкраще зі школи. По итогам конкурса новогодние круговерть определили победителей. Первые места достались Анне Добревой, первая школа, и Максиму Чобану из школы-лицей. Также жюри наградило вторым местом троих ребят – Дарину Остапишину, Викторию Карай, Светлану Кравченко. Все участники получили сладкие подарки в преддверии Рождества. Татьяна Карпенко, Виталий Солодухин, Бессарабия ТВ. Ізмельський зразковий дитячий музичний театр Сонячний промінчик створили в 1993 році. З тих пір під керівництвом Луїзи Єрмакової поставили близько 250 яскравих і незабутніх вистав. Цієї зими молоді дарування знову порадували своїх глядачів. 4 января на сцене Измаильского дворца культуры артисты детского театра Солнечный лучик представили юным зрителям, их родителям, бабушкам и дедушкам новогоднюю сказку Приключения красного петуха. Горожане любят спектакли этого необыкновенного коллектива, который радует их более двух десятилетий. И уже бывшие юные зрители приводят на премьеры своих детей. Все эти годы театром, созданным на базе Измаильской детской музыкальной школы номер два, руководит талантливый педагог Луиза Ермакова. Занимаются у нас более 80 детей, 8 классов. С первого есть еще, правда, нулевой класс. Мы подготовишечек под берем к себе. Мы умудряемся в год ставить три-четыре ну, спектакля, потому что э, разные классы ставят разные спектакли. Коллектив театра "Солнечный лучик" – это большая дружная семья, и ребята говорят об этом с гордостью. Театр – это наша вторая семья. Там очень весело, и когда новые спектакли, репетиции в ДК, все так замечательно. Потом выступаешь, вы... короче, выбрасываешь весь свой адреналин, и так нравится, когда дети рады, когда зрителям это все нравится приходит фотографироваться, все прекрасно, мне нравится. Ну, мы когда сюда приходим, тут нету такого, что кто-то чужой, завидует, тут своя атмосфера, тут свои люди, тут, тут наша семья. Я люблю театральную школу, потому что там очень интересно, классно, там можно играть, там петь, все такое, как играться, короче, это жизнь классная. Юные артисты не просто ставят спектакли, но еще и изучают различные театральные дисциплины. У нас тут тоже как обычная школа. Есть история культуры, есть сценическая речь и мы везде работаем, мы трудимся для наших зрителей. Мы хотим подарить им большое удовольствие, чтобы Новый год был не таким скучным. А наоборот был очень интересным и веселым. Театральная группа гастролирует и по Украине, и по Европе. Побывали ребята и в Германии, Чехии, Польше, Австрии, Венгрии и Франции. Они повсеместно покоряют зрителей своим талантом, задором, безудержным весельем. Особое внимание уделяют руководители и артисты подготовке новогодних представлений. И где-то лет 15, уже как мы каждый Новый год помимо того, что у нас там свои спектакли есть в течение года, которые мы разучиваем и показываем, у нас каждый год мы делаем елку. Где-то в сентябре мы собираемся и организуем такую мозговую атаку. То есть дети сначала набрасывают образы, кто будет участвовать в этом спектакле, а уже потом на базе того, что они сами придумывают, я пишу сценарий. Очередной спектакль под названием «Приключения красного петуха», посвященный символу 2017 года, собрал полный зал зрителей. В нем приняли участие несколько десятков ребят, воспитанников всех классов театрального отделения. Сюжет новой сказки – это вечная тема борьбы добра и зла. бабки ешки украли петуха, намереваясь сварить из него холодец. На помощь ему пришли верные друзья и выручили из беды. Как и полагается, все закончилось хорошо. Общение с залом еще одна отличительная черта этих постановок. Отлично провели время не только артисты, но и юные зрители. Обычно им трудно долго усидеть на месте, а здесь можно было громко хлопать, танцевать и играть. радостным лицам ребят было видно, что спектакль им очень понравился. Впереди их ждут новые чудеса в исполнении артистов детского театра с теплым названием Солнечный лучик. А после представления нашим телезрителям передал привет и главный символ 2017 года ⁇ Красный петух. Поздравляю всех с Новым Годом, счастье, здоровья, чтобы в этом году у вас все было хорошо, лучше, чем в прошлом, чтобы все беды ушли. Все, с Новым Годом. Галина Величка, Игорь Коц, Измаил, Бесарабия ТВ. Ось такі були новини дня, що минає. Зустрінемось вже завтра, як завжди, о 18.00 на телеканалі Бесарабія ТВ в студії для вас буде працювати Тетяна Карпенко. Усього вам найкращого та бережіть себе.